Пане Романе, про авіацію дарі з'явилося інтерв'ю з пілотом Ф шістнадцять полковник запасу військово повітряних сил сполучених штатів Америки Джефі Фішер в інтерв'ю ліганет розповів, що коли винищувачі увійдуть в зону бойових дій, вони залишаться непомітними для росіян завдяки літакам радіолокаційного стеження. Така перевага чи дасть нам можливість на вашу думку робити сюрпризи ворогам і завдавати ударів першими? Та що тут мається на увазі? Вот военный летчик, американский военный летчик без всяких политических экивоков, расшаркиваний и некоторых политических механизмов напрямую говорит реальные вещи, те, которые нам нужны и те, которые нам не дают. Причем конкретно говорит о том, что не дает политическое руководство, американское политическое руководство, которое... Руководит сейчас Белым домом, это Байден-Обамовская группировка. Очень прямо по-военному, ну и как истребитель, естественно, раскрывает все эти карты. Действительно, технически, с технической точки зрения, F-16, если будет заходить не один, естественно, а в составе целой группы, это целая система... Это те же радары, которые нам передают. Радары дальнего радиолокационного, самолеты дальнего радиолокационного обнаружения. Два штуки нам передают шведы. Эти же, такие же самые радары есть и у поляков. Они недавно выкупили у саудитов. Они тоже могут, в принципе, если хорошо с ними поработать, нам передать пара F-16 и радар, если к нему еще присоединится хороший, серьезный дальний зенитно-ракетный комплекс типа Патриота или Сэмпти, то такая триада наступательная, это уже не оборонительная, это уже наступательная триада, может за определенное время завоевать превосходство в воздухе. Механизмов очень много. На определенном направлении, именно об этом, кстати, говорит этот летчик на определенном направлении, то есть всей мозаики выбирается один одно направление и начнет работать в зависимости от количества сил средств самолетов и тех средств поражения, которые будут переданы с этими самолетами. Дело в том, что локаторы сами по себе они могут работать в режиме радиоэлектронной борьбы. Потому, понимая, видя воздушное пространство на глубину в районе 300-400 километров, понимая, где и какая станция локационная или зенитно-ракетных комплексов работает, то локатор может подавлять или, допустим, ставить определенные помехи то есть этим локатором, делая самолеты F-16 практически невидимым. Невидимым Имеется в виду локационными системами. Это, этот механизм этих самолетов есть. Почему и нужно не пара самолетов, а хотя бы звено, то есть четыре самолета, они могут тогда работать и стоять постоянно на, на боевом дежурстве, прикрывая в том числе F-16, являясь одним из механизмов общей системы наступательной триады, воздушной, о ней я уже сказал. От якраз пане Романе про СМТ та авіацію більш детально? Бо Італія анонсувала, що в наступному дев'ятому пакеті військової допомоги від Італії України будуть поставлені ракети Штом Шедов та ЗРК «СМТ». То наскільки це все таки військовий пакет військової допомоги для України? Та чи є це підготовкою для отримання фактично F-16? Вот как бы кто ни говорил об итальянцах, но правительство Италии мало говорит, но много делает. То есть Мелани, она понимает наши потребности, они непосредственно, можно сказать, участвуют в принятии решений. И вот мы видим еще и техническую помощь, которую нам передают правительство Италии. Большое им, конечно, за это спасибо, потому что вот такая пара, дает возможность наносить серьезный удар по российским средствам поражения. Во-первых, СМПТ это тот, скорее всего, комплекс, который был в свое время забран у словаков. Они брали его в аренду, то есть итальянцы отозвали его, передают нам. Понимая, это как раз правительство Мелани понимая, что нам, они нам, нам этот комплекс намного важнее, чем словакам. И этот комплекс может выполнять как минимум две задачи. Ну, первая система противовоздушной обороны, прикрывая наши некоторые объекты. А второй э, механизм, если будет э, F-16 в паре, вот как раз я об этом сейчас говорил, дело в том, что эта триада, она может включать не «Патриот», а именно SMT. Причем SMT даже приоритетнее «Патриота». А почему? Потому что SMT более мобилен, чем «Патриот». То есть он как раз может использоваться в режиме именно атакующем, даже в режиме атакующем, то есть подыгрывая F-16, будучи постоянной связки с самолетом-локатором. И это такая система наступательная, то есть как раз для того, чтобы выполнять атакующие операции. Здесь очень, это, это очень важно подчеркнуть, потому итальянцы, можно так сказать, нам дают механизм как раз атаки, хотя это вроде как зенитно-ракетный комплекс системы противовоздушной обороны. Просто с самолетом и с самолетом-локатором, он может с самолетом F-16, самолетом-локатором шведским, он может выполнять наступательные функции, плюс уже сама ракета штормшеду, которые есть несколько определенное количество у итальянцев. какое количество она будет передавать это, в принципе, закрытая информация. Но тем не менее они передадут определенную часть своего парка этих ракет. А мы видели, как эта ракета работает. Дальность 250 километров, 250-280 в зависимости от носителя, дает возможность уничтожать российские объекты даже в Крыму практически во всей по всей площади Крыма, вплоть до Керченского моста. Плюс у нас сейчас есть уже разрешение работать этими ракетами по российской территории, по военным объектам. Потому этот как раз шаг с пониманием того, что эти ракеты будут работать еще и по российским военным объектам на российской территории, говорит о том, что правительство Италии, ну, тут можно аплодировать стоя по им, их действиям. Это очень важно. Мало разговоров, Ні, анонсів, о а действия. Вот эти такі мы ми с вами проговоримо. про удари по території країни агресорки у місті Азов-Ростовської області. Росії вночі дронни атакували резервуари з нафтопродуктами, і окрім цього, під удар потрапила ще одна нафтобаза в Тимрюкському районі Краснодарського краю. Пане Романе, що вам відомо про ці дронові і не тільки дронові атаки по території Російської Федерації. Несколько дронов шло. Это продолжение санкций Малюка Буданова, уничтожение углеводородной отрасли России, уничтожение нефтепереливных комплексов. Туда, скорее всего, зашли наши ракеты в районе Темрюка. Это ну, исходя из дальности и боевой части, скорее всего, это были наши Нептуны, которые выполнили боевую задачу. Причем Нептун, запущенный из берегового ракетного комплекса которые сейчас уже используются в режиме «земля-земля», то есть выполняет задачу не уничтожения, не только уничтожения кораблей, а еще наземных военных объектов. Это большой удар по российской, российской военной экономике, так как у россиян сейчас экономика вся военная, потому удар по любому экономическому объекту — это практически удар по военщине россиян. Выведение из строя этих двух объектов, довольно-таки эпические кадры. И говорят, как раз есть они в информационном доступе, в видеопотоке, уже много их пересмотрела. Говорят как раз о том, что станции Малюка-Буданова на данный момент самые результативные. Результативные, которые выводят из строя, то есть сейчас мы несколько процентов вывели из строя российского производства, хранения и перевалки нефтепродуктов.